Доброго времени суток, летчики! С вами Алканавтер. И сегодня у нас самолет МиГ-315. Вообще, я продолжаю болеть, и поэтому, наверное, я делаю гайды на самолеты Микояна и Гуревича. Но вообще машина легендарная, обойти ее стороной я не мог. Ну, не мог я потому, что на ней начал свою карьеру, по моему мнению, самый лучший ас антигитлеровской коалиции, это Александр Покрышкин. Вообще самолет, как идея, появился в 1940 году, когда была принята концепция о том, что Советскому Союзу необходимы самолеты трех типов. Это самолет качественного усиления, как Лак-3, это самолет завоевания господства в воздухе, как Як-1, и самолет как высотный истребитель, это МиГ-3. Сначала на него должны были ставить двигатель АМ-37, но, как всегда, в то время это было еще распространено среди советских конструкторов, то, что двигателя АМ-37, грубо говоря, еще не было, поэтому поставили менее мощный АМ-35. Вообще, самолет должен был быть высотным, и на высотах где-то 7 километров должен был вплотную приближаться к рубежу 660-680 километров в час. Вот. Но при этом на низких высотах, конечно, он не блистал своими характеристиками. Но и не должен был блистать, потому что он предназначался именно для высотных перехватов. Так вот, к началу Второй мировой войны, точнее, к началу Великой Отечественной войны, конечно же, в Советском Союзе в боевых частях было порядка, в западных руках, до 1000 самолетов МиГ-1 и МиГ-3. И это было где-то в 2,5 раза больше, чем количество Фридрихов в частях нападавшей Германии. Из этих самолетов нормально смогли освоить где-то порядка 500 машин. Советские летчики, остальные были в разной степени, скажем так, подготовки летного состава. Вот. Вообще у машины, конечно, были недостатки. Это, конечно же, на низких высотах она себя плохо проявляла. Это ее отвратительное вооружение. Правда, вот в нашем обзоре будет самолет с двумя крупнокалиберными пулеметами под крыльями. И эта модификация, скажем так, несколько скрашивает это положение. Вообще, исторически, Покрышкин сбил на нем порядка 10 самолетов противника, 5 мессеров, 5 бомбардировщиков, если не ошибаюсь. На нем совершали множество таранов, были и двойные тараны. Был таран на высоте 9800 метров на этом самолете. Был случай, когда у Покрышкина отняли крупнокалиберный пулемет, и ему пришлось стрелять по Хенкелю из шкасов, что, скажем так, не привело к сбитию Хенкеля. Но потихонечку перейдем к нашим боям. Еще раз, если что, не обижайтесь, голос у меня немножко, скажем так, заболевший. Вот. Тут я сначала захожу на Бофорт. Думаю его проатаковать, возможно он загорится. Но очередь была не совсем точная, хоть я куда-то там и попал. Но поджога не последовало, и я дальше принял решение его не атаковать, а вместо этого зайти на другой истребитель противника. Это, конечно же, П-36 Хоук. П-36 обладает просто удивительной маневренностью, и на низких высотах, я считаю, не хуже нашего. Даже превосходит наш самолет, но пока у нас есть запас в энергии, мы можем его бумзумить. Да, ребята, да, именно этот самолет, опять атака от вертикали. Почему именно от вертикали? Да потому что этот самолет на своем, скажем так, уровне боев может переклимить практически всех своих оппонентов. Климбит он бодро, градусов где-то 18, и держит свою неплохую скорость. А учитывая, что на этом самолете есть подвесы, он еще и весьма неплохо раздает. Все-таки 3 крупнокалиберных пулемета и 2 шкаса, это не так уж и плохо. Вот. И, в принципе, попадать довольно легко. Единственный минус у этого вооружения — маленький боекомплект у крыльевых пулеметов, но со всем необходимо мириться. В конце концов, недостатки есть у любого вооружения, в том числе и у этого самолета. Но по сравнению с обычным МиГ-315, тут, конечно, ситуация значительно лучше. Я проатаковал еще раз П-36, вывел из строя ему двигатель, нанес еще криты. И думал, что в принципе все с ним будет в порядке. Как видите, на скорости где-то 600 км в час, а то и 500, у нас адовое затяжеление рулей высоты, и нам очень-очень тяжело маневрировать самолетом. Поверьте мне, это серьезная проблема, и какой-то маневренный бой на самолете МиГ практически невозможен. Да, можем уворачиваться, да, можем уходить в пикирование, но недалеко не всегда, далеко не от всех, и желательно уходить пологим набором высоты. Тут у нас мало конкурентов, поверьте мне. Правда, в данной ситуации у меня самолет еще не топовый, вот, и поэтому, это накладывает определенные обстоятельства. Как видите, есть перегрев. Даже на низких высотах, на 100% тяге мы все равно будем перегревать свой двигатель, поэтому иногда надо будет
снижать тягу еще ниже. Где-то порядка на 80% он начинает нормально остужаться. Вот. Как видите, все-таки у меня забрали этого П-36, но я особо не унывал, потому что я видел перед собой, скажем так, потенциальный фраг, и это был Харикейн. Довольно неплохо он маневрирует на таких скоростях, довольно больших, как для начала второй эры, вот, и очень-очень легко поджигает. У меня, к слову, стоит лента, скрытая на шкасах, удивительно, да? И не менее удивительно, скрытая лента на крупнокалиберных пулеметах. Также, если вы плохо стреляете, вы можете выбрать вариант Золотого Дождя на шкасы, это БЗТ трассирующая, и вы можете выбрать вариант по наземным целям, если не ошибаюсь так, для крупнокалиберных пулеметов, не по воздушным. Вот, я выбил стрелка Хэвоку, я подумал, что все, сейчас он остался без стрелка, я смогу ему спокойно заходить на 6. Однако же, я немножко провангую, я ошибался. Вот, наношу еще несколько попаданий по нему. И смотрите, я офигеваю от того, что стрелок у него все-таки есть. Благо радует, что у него маломощный пулемет винтовочного калибра. И это абсолютно нас не парит. Вот упал все-таки Харикейн спустя долгое время. А Хэвок, известный читалет ранних уровней, продолжает тут летать и отстреливаться. Ну, если бы, возможно, он был более опытный стрелок, возможно, что он бы смог сделать. Но я предпочитаю переносить огонь на его правый двигатель, вот, и выводить его из строя. И также на правое крыло. Но поскольку это возможно, правда, тут я больше попадаю в фюзеляж и в хвост. Опять-таки заходим ему на 6 и выбираем целью правый двигатель. Старайтесь у бомбардировщиков при пулеметном вооружении фокусировать именно какой-то отдельный двигатель, отдельное крыло. И тем самым, видите, я в правый двигатель стреляю, и вот он поджег, вот, и вот отвалится крыло. Все, это вин, это успех. Ну, 2 фрага чистых, 1, ну, можно сказать, честный мой, но его забрали. В целом, бой такой вот стандартный для МиГа. МиГ отнюдь неплохая машина, однако же требует, скажем так, полного нежелания вступать вами в маневренный воздушный бой. Да, это, к сожалению, многих из вас огорчает. Я знаю, вы многие писали, что да, только от вертикали. Но вы просили МиГ-3, просили. Тактика для этого самолета, возможно, только такая. Если будет там Чайка, будет еще какой-то самолет, который там Зерошки, это да, там маневренный бой. Он допустим, возможен и довольно приоритетен. Где-то он возможен от вертикали, там на читфайерах, например. Тут же, к сожалению, ребята, только бой от вертикали. Причем затрудненный ввиду того, что рули высоты реально клинят, ребята. И вывести его из пикирования довольно тяжело. И сейчас будем смотреть на следующий бой. Довольно с эпичным концом. Геройский, можно сказать. Видите, я его только-только прокачиваю. Вот. Ну, хотя нет, этот бой был после вот этого, но не важно. Какая разница. Вот, забираемся на высоту. Видите, как для такого уровня боев высота просто огроменная. Вот, и пробуем атаковать противников. Первое я иду за П-40, думаю, но понимаю, что он сейчас будет нас спускать. И, скорее всего, его атаковать затея не из лучших. Поэтому набираю высоту за счет энергии. Он энергию сохраняет неплохо, но мог бы это делать и получше. Очередное падение на противника. Харикейн. Как видите, лента для скрытой атаки просто разруливает. Ну, просто, видите. Да, немножко промазал в начале, но потом он даже не заметил этого. И он единственное, что мог сделать, это услышать звук. И все. Далее уже его судьба предрешена, и Харикейн идет камнем к земле. Даже не успевает, по-моему, выпрыгнуть. И мною уничтожается. Вот, видим Бофорт. Он куда-то отстреливается. Аккуратно не заходите Бофортом на 6. Там спарка, если не ошибаюсь, из 12,7 мм пулеметов. Это, ребята, ад. Вот, и поэтому не лезьте ни в коем случае на Бофорт. Но это мимоходом, как что называется. И я вижу Баффало. F2 Баффало очень серьезный противник. Я считаю, что лучший самолет первой эры. Ну, я лучше, честно говоря, не знаю. Но опять-таки для, скажем так, боя от вертикали. Если мы будем говорить о бое от горизонтали, там, конечно же, у него есть Чайка как противник и многие другие самолеты, те же Хоки и так далее. Но если говорить о бое от вертикали, наверное, Баффало это лучшая машина с его лучшим уровнем боев, мощным вооружением, боекомплектом и так далее. Говоря же о МиГе, мы ловим перегрев.
Но довольно неплохо можем удерживать довольно большую скорость, порядка 500 км в час, даже на довольно низких высотах, как для этого самолета. К сожалению, вести бои на больших высотах мы не можем, потому что на ранних уровнях все противники, ну, абсолютно их большинство, стремятся посмотреть землю, достопримечательности и так далее. К сожалению, это не про наш самолет, и, ну, мы для этого не предназначены. Захожу на П-40. Опять-таки скрытая лента, вы сейчас видите ее преимущество. Видите, да, были кое-какие промахи. Видите, я гашу тягу для увеличения маневренности. Смотрите, захожу ему на 6. Закрылки. Убрана тяга. Видите, переношу огонь на конкретное крыло, чтобы крыльевые пулеметы могли задевать. Подвешиваюсь, переворачиваю самолет. И вот тут я бы еще мог проатаковать, но немножко я неправильно выбрал атаку. У меня его хотели подсосать, но не получилось. И Китти ушел в штопор. Но, как я понял, это было скорее сваливание. Вот, и он выровнялся уже. Китти Хок очень живучий самолет. Нереально живучий. Наверное, и в реальной жизни, и у нас в игре этот самолет выдерживает просто нереальные потоки, скажем так, свинца, направленные в его сторону. И не только свинца, ребята. Вот, я ухожу немножко в сторону, думаю, что сейчас меня его все равно подсосут, и надо уходить от этого мяса, чтобы осмотреться и чтобы как-то выбрать позицию для атаки, которая будет лучше, чем та, которая у меня есть на данный момент. П-40, видите, у меня остается на 6, но меня не догоняет. То, что я говорю, пологий набор высоты, это про нас. Энергию сохраняем, двигатель все равно довольно мощный, несмотря на большую массу самолета. Подвешиваемся немножко, переворачиваемся от сваливания, вот, и оказываемся выше своего противника. Вот, видим П-40, опять-таки, он тоже остался без энергии, ввиду того, что мы его подвесили. И можем спокойно его расстреливать. Выбираем форсаж и падаем. Видите попадание, и все, отрубаем ему крыло. Благо 12,7 мм пулеметы советские, наверное, наиболее мощные пулеметы крупного калибра. И урон они наносят весьма неплохой, по крайней мере, пока они у вас не кончились. Но это уже совсем другая история, как в той знаменитой телепередаче. Вот, по-прежнему ловим перегрев. Я уже начинаю немножко за него опасаться и выключаю хотя бы форсаж. Вижу еще П-40. П-40 очень мощный, конечно, противник. 6 пулеметов Браунинга. Это очень серьезно. Несмотря на плохую вертикальную маневренность, горизонтальная у него порядочная. Пикирует неплохо, а мощь огня просто зашкаливающая. Низкий боекомплект, но с другой стороны, какой низкий? Если сравнивать с нашими пулеметами, то у него все весьма неплохо, учитывая калибр. Вот он опять пытается от нас увернуться, но 12,7 мм делает свое дело. В данной ситуации я оказываюсь в заварушке, в ловушке, можно сказать. И понимаю, что мои союзники от меня свалили. У них свои задачи, своя война, своя игра. Но у меня-то она другая. У Земли, к сожалению, МиГ не делает даже 500 км в час. А уж с подвесами тем более, а уж не топовый тем более. В общем, к сожалению, был бы мотор АМ-37, он бы летел гораздо лучше. И до меня бы П-40 не догоняли. Сейчас я буду пробовать включить форсаж. После того, как двигатель остыл. Все-таки дал ему такую передышку. И в полого набирать высоту. К сожалению, не топовые модификации. И преимущества П-40 в высоте и, наверное, в энергии делают свое дело. И они меня продолжают атаковать. К сожалению, на данный момент я сделал одну глупость. Я сразу не решил развернуться им в лоб. Ну, в данном случае я хотя бы одного мог забрать в лобовой атаке. И я не продолжил уходить со снижением. Я сделал максимальную глупость, которую я мог сделать, но, к сожалению... Ну, что к сожалению, вы просили показывать и тоже неверные вещи, вот вам неверная вещь. Я решил пойти в лоб, имея меньше километра до них. К сожалению, развернуться я не смог. Что делать в такой ситуации? Пикированием уходить вниз и пытаться как-то маневрировать. И, видите, постоянно менять свою немножко траекторию. Видите, я немножко ухожу в сторону, и он думает, что я лечу правее, и поэтому большинство пуль проходит правее меня. К сожалению, не все. Постоянно ухожу вниз, вверх, и вот меняю немножко траекторию, видите? Да, попадание ловлю, но МиГ, черт возьми, крепкая машина, как оказалось. Да, черное крыло после МиГа 15, который, извините меня, при черном крыле не летел уже никуда. МиГ-3 меня просто поражал. Я начинаю вспоминать историю в «Небе войны» Покрышкина, где он тащил по дороге свой МиГ на грузовике. Видите, они по мне... Меня так и не смогли сбить, то ли БК у них кончился, то ли еще что-то, то ли союзники мои начали подлетать. В общем, они меня бросили. Лечу я на честном слове одном крыле, как в той знаменитой английской песне.
которая, кстати, есть в перепевке Чижа. Ну, в общем, вы о ней, наверное, знаете. Вот, и лечу в сторону своей базы. Понимаю, что топлива осталось мало, перегрев я, скорее всего, не скину, поэтому я сейчас принимаю решение, посмотрю, где база, нажимаю кнопочку М. Вот, я немножко потерял ориентацию в пространстве, и смотрите, черное крыло, черный хвост, красный двигатель, малиновый, хвост, точнее, ну, фюзеляж красный, то есть утечка топлива, перегрев, инструктор пашет, в кабине все перебито, но самолет, ребята, тянет. Инструктор, конечно, работает адово, но это условности реалистичного режима боев. Наверное, был бы тут симулятор, я бы, возможно, упал, или бы я тут, не знаю, тащил как бог. Но, тем не менее, мне главное перевалить через этот хребет, и там я знаю, что уже наша база. Поэтому включаю форсаж, плевать на все, тащим к базе. Вот, касаемо лент я сказал, касаемо перегрева я сказал, двигатель водяного охлаждения, в принципе, должен быть очень уязвимым, но чем-то похоже этот движок стоял на Иле-2. Кстати, да, МиГ-3 перестали выпускать именно потому, что фронту требовались движки АМ-38, и вынуждены были принять решение о сворачивании выпуска самолетов МиГ. Были планы и по оснащению двумя шваками, даже, по-моему, была небольшая серия, и много-много чего было, но, к сожалению, мы лишились этой довольно неплохой машины. Но она, к сожалению, осталась в начальном периоде войны. Хотя применялась и в ПВО, пока у нас не появились там самолеты по ленд-лизу высотные и так далее. Потому что на высоте не имела себе равных. А смотрите, куда я решаю сесть. Видите, если лететь чуть-чуть правее моего курса, там есть такие пустое место, бетонка. Сначала я думал, что если я не смогу завернуть самолет, буду прямо вот туда сейчас тормозить, отстреливать или капотировать. Но понял, что я смогу завернуть, и решил все-таки тормозить по взлетке. Как можно дальше. У меня, благо, еще осталось довольно много патронов. И несмотря на высокую посадочную скорость, я все-таки посадил самолет. Вправо самолет абсолютно не кренился. Очень было тяжело его как-то посадить. Но старался не сломать винт, зная, что, скорее всего, сейчас меня будут выучить. И надо как можно скорее чинить свой самолет. Вот даже до перегрева. К сожалению, у меня ремонт очень долгий, видимо, сказываются очень серьезные повреждения самолета, и меня атакует Баффало. Честно говоря, я в этот момент подумал, что да, заволчит меня, сволочь. Но все-таки, ну, что я буду рассказывать, смотрим этот момент. Смотрите, он атакует Яка, а я, как назло, начал стартовать, значит, он сейчас как раз таки переместится на меня и будет меня атаковать. Я сейчас даже не смотрю, закрываю в этот момент глаза, но он почему-то решает меня не атаковать. Я тут открываю глаза и понимаю, что меня отремонтировали. Что делать в такой ситуации, ребята? А в такой ситуации, ребята, надо пользоваться некоторыми особенностями игры. Знаю, что вас завулчат. Фейерплеем это, конечно, не пахнет. Я не против вулча, но если есть возможность его избежать, жмите покинуть самолет. Если вас отремонтировали, вы можете тут выбрать, кстати, боекомплект, сменить вооружение, топливо, окраску и прочую бодяжку. Или в данном случае просто избежать вулча. После этого, когда вы знаете, что самолет противника прилетел, можете зайти обратно, осмотреться и снова понять, надо вам выходить или все-таки вы останетесь. Ну, что называется, повторять до победного. Вот. Удовольствие он меня так и не смог. Вот, касаемо самолета, можете оттачивать свои нервы в, скажем, тактике бумзума. Я думаю, что Покрышкин на этом самолете понял, что нужна огневая мощь, и начал приходить к своей знаменитой формуле высота, скорость, маневр, огонь. Потихонечку, в мыслях и так далее. Все, конечно же, зреет не сразу. Вот, но машина для своего времени революционная, есть чем гордиться. Вулчера, кстати, сбили. Вот, пробуйте, летайте, но она все-таки для прямых рук, и пробуйте все-таки летать на версии БК, потому что обычная версия все-таки огневой мощи ей очень-очень не хватает. Хотя бывало в стримах я сбивал и до тоже 3 самолетов с одного боекомплекта, но там это, ребята, сложнее, и с монтировщиками там уже не поводишься. Ребята, если что, не серчайте на мой голос или там еще на что-то, все-таки болею, температура там, вся фигня. Но стараюсь все-таки, чтобы видео у вас были. Вот так вот. Надеюсь, вам понравилось видео. Если оно вам понравилось, если вам нравится МиГ, если вам нравится Покрышкин, если вы читали «Небо войны», ставим лайк. Кто не подписан вдруг на канал, обязательно подписываемся. Вот, репостим своим друзьям,
ВКонтакт, ну, короче, где вы можете, там и рассказывайте. Это очень-очень нужна мне именно ваша поддержка. Все, ребята, наверное, выпускаем закрылки. И до встречи на виражах. Пока-пока, ребята.